Вот это, друзья, когда душа не на месте, неспокойна, то используется второй тип СВПшек. Вот такие вот. Это тоже хорошая фишка. Там, где невозможно дотянуть вот таким обычными, стандартными, используются вот такие. Это многоразовые СВПшки. Вот так вот выглядят. И они тоже позволяют достаточно неплохо делать притяжку, чтобы плоскость вот эта максимально была на одном уровне, скажем так.